Мы призываем Генеральную прокуратуру Украины дать принципиальную правовую оценку экстремистским заявлениям местных советов западноукраинских областей, которые противоречат действующему законодательству. Основному закону Украины несут реальную угрозу территориальной целостности мы требуем от оппозиционных вождей немедленно свернуть все акции протеста, разблокировать правительственные учреждения и вместо языка культуры Мазон прибегнуть к языку переговоров. В случае, если ситуация в стране будет и дальше накаляться, мы оставляем за собой право вмешаться в нее и лично поддержать конституционные органы власти в Киеве. Киев – это не столица оппозиции. Киев – это столица Украины. друзья, кто поддерживает текст этой резолюции. Прошу голосовать за. Кто воздержался? Кто против? Спасибо. Резолюция принята единогласно. Дорогие друзья, позвольте мне еще раз сказать вам Спасибо за то, что вы пришли сегодня сюда, за то, что вы высказали своему...